Андрей, а это как? Это вот это брат на брата или все же это люди, которых братьями считать нельзя? Ну, дело в том, что они тоже там не сильно так как бы нас и врагами считают. Вложенная какая-то мысль, что тут какие-то, скажем так, что мы взяли из европейской культуры какой-то самый негатив, и мы пытаемся этот негатив со всей силы как бы проталкивать в жизнь здесь, на Украине. Вот что-то они так думают. Не знаю, вложили им в голову. И они вот со всей, со всей силы борются как бы против этого европейского какого-то негатива, скажем так. То есть, несмотря по сторонам, как бы, кто с ними воюет, за что воюет, вот вложено, ну, как вот зашоренное, скажем так. Но они себя считают частью России или частью Украины? В сентябре позапрошлого года был, скажем так, мы заняли славное, но пока было ничейно, одна из наших частей, скажем так, оставила занятые там рубежи и ушла. 74-й разведбат как раз тогда только попал от ВАТО. Ну и скажем так, вот свежими частями затыкали участки, ну, те, которые вот, оставила эта часть. Но ну, мы заняли славное. То есть, получается, мы уже были, как бы, и Еленовка была наша, и Славная, ну, славные это уже тылы наши были, а так получилось, что Еленовка стала уже, как бы, передовой, передовым рубежом. Заняли славные. Ну, по трассе ездили машины, мне водитель передает телефон с того блокпоста. Звоню, они, вы кто? Типа, ДНР или Укропы? Я говорю, ну, говорю, а что если ДНР? Ну, мы тут как бы навелись друг. Они не понимали даже, кто мы, чтобы они видели, кто там. Или, может, кто-то сказал, что кто-то, какие-то люди. Говорит, ну мы тут друг на друга навелись, что мы друг друга типа не перестреляли, если мы свои. Говорит, а что если украинцы? Он такой, ну в принципе мы тоже украинцы. Вот мне эта фраза как бы так вот даже потрясла. Они не считаются каким-то там русским миром. Говорит, ну мы тоже, говорит, украинцы. Я говорю, они не считаются какими-то там частью России. Может кто-то как бы и чувствует это, но не все это точно. Там достаточно много как бы, адекватных людей, которые понимают, что происходит. И они боятся, что это все затянулось, во-первых. А во-вторых, что у многих осталась родня здесь, в Полтавской области, к примеру. Что они не могут выехать, они боятся, как бы. Ну, и не могут бояться, то есть не выйдут. У них дорога какая? Ну, в Россию свободная есть дальше родных они не могут увидеть и вот это вот я знаю точно два человека, которых вот этот вопрос очень бесило и они как бы вот на мне вот эту злость вот вымещали прямо. А как?